Дорогие друзья, с новым 2022 годом! Желаю всем всего самого-самого хорошего. И объявляю о запуске своего проекта «У камина» с Татьяной Егельской. О чем это будет? Это будет об избавлении от страхов, стрессов, тревог, обид. Это будет о приобретении радости. Я психолог с большим опытом, специалист по физической реабилитации с 30-летним стажем, инструктор-методист по лечебной физкультуре, преподаватель самомассажа и массажа, автор статей в психологической газете «Золотая лестница» и автор книги «Исцеленная любовью», переиздание которой готовлю. Я работаю уже очень много лет, у меня большая практика, и чудеса случаются. Вместе мы можем очень много. Находите меня в Инстаграме Егельская Татьяна, ВКонтакте, здесь, в Телеграме, и я искренне постараюсь вам помочь. Желаю вам чуда. Желаю вам здоровья, радости, процветания. Вам и вашим близким людям. С Новым годом! И пусть все исполнится, что желается.